Друзья, не нужно выводить на вашу лоджию батарею. Во-первых, это нельзя. Во-вторых, есть простая альтернатива в виде вот такого электрического конвектора. Его вообще хватает за глаза. Достаточно просто установить хорошее теплое остекление и полностью утеплить весь балкон или лоджию. В данном случае мы вообще объединили лоджию с жилой комнатой, и вот его по практике будут включать вообще в минус 25-30 градусов, чтобы просто дополнительно отапливать вот это помещение. А так автоматом весь воздух теплый, который имеется в квартире, он просто пойдет сюда, и здесь, в принципе, даже теплые полы не нужны. Пользуйтесь.